Сегодня очень хочется сказать слова благодарности всем ветеранам. Благодарность выразить за то, что у нас есть чистое небо над головой, за то, что у нас есть возможность жить, любить, растить детей. И прежде всего хочется пожелать им крепкого-крепкого здоровья, благополучия, долгих лет жизни. Хотелось бы сказать, чтобы вы еще долго жили и столько же радовали нас своими успехами, своим здоровьем, и чтобы все у вас было хорошо. Спасибо вам огромное за то, что вы сделали, за то, что мы можем жить и существовать под мирным небом. Спасибо!